В прошлых наших передачах вы познакомились с героями этой книги. Угольщиком Классом, его женой Соткин, их сыном Уллиншпигелем, повитухой Котлиной, прослывшую ведьмой и претерпевшей за это пытку огнем, и ее дочерью Нелли. Юному Уллиншпигелю, посмеявшемуся над попами, пришлось покинуть родной дом и отправиться в Рим, чтобы добиться у папы отпущения грехов. Это ему удалось, и он двинулся в обратный путь к себе на родину, во Фландрию. Тем временем его отец, угольщик Класс, получил от своего брата Иоста, примкнувшего к еретикам, боровшимся против испанского владычества и инквизиции, сумку с золотыми монетами. И в городе Даме, где жил угольщик, распространилась весть, что бедный Класс, благодаря дару своего брата Иоста, сделался богатым Классом. С той поры угольщик охотно проводил время в трактире, где всегда был готовый стол для него и для его приятелей. А за соседним столом обычно помещался Грейпстювер, скаредный старшина рыбных торговцев. Скупой и мелочный, он питался одной соленой селедкой и думал о своих грошах больше, чем о спасении своей души. Пришел апрель. Вначале стояла мягкая погода, потом ударил мороз, и небо было пасмурно, как в поминальный день. Давно уже кончился третий год изгнания Уллиншпигеля, и Нелли со дня на день ждала своего друга. «Ах, — говорила она, — погубит заморозки и цветущую грушу, и жасмин, и все бедные растения, которые, доверившись теплу преждевременной весны, распустили свои цветочки. Уж падают снежинки на дорогу, снегом засыпано и мое сердце. Где ясные лучи светлого солнышка, озарявшие веселые лица, делавшие красные крыши еще краснее, а оконные стекла еще ослепительнее? Где они, согревавшие небо и землю, птичек и жучков? Ах, знобит меня днем и ночью от тоски и ожидания. Где ты, друг мой Уллиншпигель?» А Уллиншпигель, голодный и холодный, добрался уже до Рене во Фландрии, но он не унывал, а старался шутками и прибаутками раздобыть себе пропитание. В это воскресенье в Брюгге был крестный ход в честь праздника крови Господней. Класс предложил жене и Нелли пойти посмотреть, может быть, встретит Уллиншпигеля. Женщины ушли. Вдруг на дороге из Мальдегема выросла высокая фигура человека. Но это, очевидно, был не Уллиншпигель. Человек шел по опушке поля и, выдергивая морковь, жадно ел ее. «Здорово проголодался», — подумал Класс. На мгновение он потерял его из виду. Потом он снова увидел его на углу Цапленной улицы. И тогда узнал того посланца, его брата Иоста, который привез ему 700 червонцев. Бросившись к нему навстречу, он встретил его словами: «Добро пожаловать!» «Неделю тому назад меня обобрали грабители», — ответил тот. «С тех пор я питаюсь морковью с полей да корешками в лесу». «Самое время, стало быть, подкрепиться», — сказал Класс. «А сына моего Уллиншпигеля ты нигде не встречал?»
Нет, отвечал тот. А что ты знаешь о брате моем Иосте? И он услышал в ответ. Твоего брата четвертовали в Зипинакине под Аахеном за то, что он, как еретик, воевал с императором. Класс почти потерял сознание. Дрожа всем телом от гнева, он повторял только: «О, проклятые палачи! Ах, Иост, бедный мой брат, умер на колесе!» К вечеру седьмого дня гость ушел и не хотел взять от Клауса больше 2 червонцев на еду и приют в дороге. Как-то утром Клаас, усевшись в кухне на полу, как сидят портные, пришивал пуговицы к старым штанам. Подле него Нелли науськивала собаку на аиста. Клаас хохотал, Нелли за ним, только Соткин не отрывала глаз от улицы. Не покажется ли где Уллиншпигель? Вдруг она сказала: идет профос с 4 стражниками. Не к нам, конечно. 2 стали у нашего дома. Клаас поднял голову. А 2 обходят. Клаас встал. Кого это они могут подстерегать на нашей улице? Господи Иисусе! Клаас! Они идут к нам! Клаас выскочил из кухни в сад. Нелли за ним. Он успел шепнуть ей: спрячь червонцы, они за печной вьюшкой. Бросившись в сад, Соткин увидела, как муж ее, схваченный стражниками, отбивается от них у забора. «Бей их!» — кричала она. «Бей! Уллиншпигель, где ты?» И она рванулась мужу на помощь. Но один из стражников, схватив ее, держал крепко, не без опасности для себя. Со связанными руками Клааса привели в кухню, где заливались слезами Соткин и Неля. «Господин профос, — говорила Соткин, — что же сделал мой бедный муж, что вы его так вяжете веревками?» «Он еретик, — отвечал один из стражников. «Еретик! — закричала Соткин. — Ты еретик! Врет этот дьявол!» «Милость Господня да будет со мной! — отвечал Клаас. И вскоре по всем окрестным деревням разнеслась весть, что в Дамме бросили в тюрьму человека за ересь. В это время Уллиншпигель шел по направлению к Дамме. Спускался свежий вечер. Уллиншпигель ускорил шаг. Ему хотелось уже быть дома. Он представлял себе, как сидит и шьет Нелли, Соткин готовит ужин, Клаас связывает дрова. «Ты не сын ли Клаасов?» — спросил его встречный разносчик. «Да? Так спеши домой. С отцом беда стряслась». Уллиншпигель бросился к тюрьме, на пороге которой сидела Соткин. С рыданиями обняла она его, и так они плакали вместе. Народ собрался вокруг них и стоял у тюрьмы. Тогда явились стражники и приказали Уллиншпигелю и Соткин сейчас же убраться отсюда. На следующее утро колокол звонкими ударами созвал судей в заседание суда. На звук колокола сбежался толпами народ. Председатель суда сообщил,
что он объявит те проступки и действия класса, за которые тот предан суду. Обвинитель, донесший все суду, сказал он, оставался во время праздника случайно в Дамме. Он сидел у дверей своего дома и дышал свежим воздухом. Вот тут-то он и увидел человека, который шел по направлению к жилищу класса. Человек был в черной одежде. Он вошел в дом класса, и дверь осталась полуоткрытой. Любопытствуя узнать, что это за человек, обвинитель прокрался в прихожую и подслушал там, что класс говорил в кухне с пришельцем. Они разговаривали о некоем Иосте, брате класса, который был захвачен в плен в протестантских войсках и за это был четвертован под Айхеном. Посетитель уговаривал также класса покинуть лоно нашей матери, святой католической церкви, и произносил при этом другие безбожные слова, на что класс отвечал только: «О, жестокие палачи, бедный мой брат!» Таким образом, обвиняемый поносил святого отца нашего, папу, и его королевское величество, называя их жестокосердами, ибо ведь они по праву карали ересь. «Кто мог все это донести?» — воскликнул класс. «Это, конечно, ты, негодяй-рыбник. Я видел, как ты в воскресенье столбом стоял перед своим домом и притворялся, что смотришь на полет ласточек». И класс пальцем показал на Грейпстювера, старшину рыбников, гнусная рожа которого высовывалась из толпы. Рыбник злобно рассмеялся, услышав, как класс выдал себя, и все люди, мужчины, женщины, девушки, говорили между собой: «Бедняга, эти слова будут ему стоить жизни». Класс поднял руки к небу и сказал: «Солнце жаркое и ветер могучий. Лучше бы вы засушили все деревья в земле наших отцов, чем смотреть, как под их сенью кладут на плаху свободу совести». И все, слышавшие это, плакали, кроме судей. И класс на основании указов был признан виновным в ереси и укрывательстве еретиков, и ввиду этого присужден к пребыванию на костре до тех пор, пока не последует смерть. Казнь совершена будет перед входом в ратушу. Суд присудил доносчику Грейпстюверу, имя которого, однако, не было названо, 50 флоринов на 100 первых флоринов наследства и по 10 флоринов на каждую следующую сотню. Выслушав этот приговор, класс обратился к рыбнику: «Ты умрешь когда-нибудь нехорошей смертью, злодей, из-за гроша, делающей вдову из счастливой жены и бедного сироту из веселого сына». Судьи не мешали классу говорить, ибо и они тоже отнеслись с безмерным презрением к доносу старшины рыбников. Тот позеленел от стыда и злобы, а класса отвели обратно в тюрьму. Наутро, в день казни, соседей сострадания заперли Уллиншпигеля, Соткин и Нелле в доме Котлины. Но они не подумали о том, что те могут издали слышать вопли страдальца и в окна видеть пламя костра. В 9 часов утра класс в рубахе со связанными назад руками был выведен из тюрьмы. А профос верхом на коне и стражники и 9 вызванных из Брюгге ландскнехтов с трудом удерживали волнующуюся толпу.
Все кричали, что бесчеловечно убивать без вины на старости лет такого кроткого, доброго, трудолюбивого и честного человека. И вдруг все упали на колени и начали молиться. С колокольни собора Богоматери раздался первый удар погребального звона. Услышав колокольный звон, Соткин и Неля перекрестились, но Уллиншпигель объявил, что он больше не станет поклоняться Господу, подобно этим палачам. Он метался по дому, пытаясь взломать двери или выскочить из окна, но все было накрепко заперто. Вдруг Соткин вскрикнула и закрыла лицо передником. Дым! И действительно, несчастные увидели черное облако дыма, вздымающееся к небу. Дым подымался с костра, на котором стоял класс, привязанный к столбу, и который палач поджег с 3 сторон во имя Бога Отца, Бога Сына и Бога Духа Святого. Вдруг Соткин стала белее снега, затряслась всем телом и, уже не плача, пальцем показала на небо. Длинный тонкий язык пламени вырвался из костра, временами поднимаясь над крышами низких домов. Уллиншпигель схватил мать руками, стараясь оторвать ее от окна. Они услышали пронзительный крик. Это кричал Класс, тело которого горело с одной только стороны. Потом он умолк, и слезы лились из его глаз и залили всю грудь. «Теперь он умирает», — говорила вдова. «Господи Боже, прими эту невинную душу в милосердии Твоем. Где король? Я бы ногтями вырвала у него сердце». Возмущенный народ кричал, свистал, женщины и дети бросали камни. Вдруг вспыхнул разом весь костер, и все услышали из-за дыма и пламени голос Класса: «Соткин! Тиль!» Жалобный пронзительный крик донесся из домика Котлины, и все смолкло. С колокольни собора Богоматери несся погребальный звон. Наступила ночь. Уллиншпигель и Соткин вышли вместе и пришли к костру. У костра ходил стражник. «Господин стражник, — сказал Уллиншпигель, — я осиротевший сын того, кто там висит на столбе, а эта женщина его вдова. Мы хотим приложиться к его телу и взять на память частицу его праха. Разрешите нам это. Вы ведь не чужестранный наемник, а сын этой страны». «Будь по-твоему, — ответил стражник». Сирота и вдова поднялись по обугленным поленьям к трупу и, рыдая, целовали лицо Класса. И там, где на месте сердца пламя выжгло большую дыру, сын взял немножко пепла.
Дома Соткин взяла кусочек черного и кусочек красного шелка, сшила мешочек и всыпала в него пепел. К мешочку пришила она 2 ленточки, чтобы Уллиншпигель мог носить его на шее, и, надев на него, она сказала: «Пусть этот пепел, который был сердцем моего мужа, в красном, подобно его крови, и в черном, подобно нашей скорби, будет вечно на твоей груди, как пламя мести его палачам». «Да будет так», — сказал Уллиншпигель. И вдова поцеловала сироту, и взошло солнце. С той поры Соткин уже не работала. Сгорбившись и кашляя, она сидела перед огнем. Нелли поила ее целебнейшими и благовоннейшими травами, но никакое лекарство не помогало ей. Уллиншпигель не выходил из дому, боялся, что мать может умереть в его отсутствие. Понемногу дошло до того, что она уже не могла ни есть, ни пить. Однажды вечером, истерзанная страданиями, она проговорила: «Класс, муж мой, Тиль, сын мой, благодарю тебя, Господи, что ты берешь меня к себе». Потом вздохнула и умерла. На заре в открытое окно влетела ласточка. «Птичка, душа усопшей», — сказала Нелли. «Хороший знак. Соткин уже на небесах». Ласточка трижды облетела всю комнату и с криком вылетела наружу. За ней влетела другая ласточка, больше и чернее, чем первая. Она кружилась вокруг Уллиншпигеля, и он сказал: «Отец и мать, пепел стучит в мое сердце. Я сделаю то, чего вы требуете». И вторая ласточка, точь-в-точь, как первая, улетела с криком. Почти совсем расцвело, и Уллиншпигель увидел 1000 ласточек, реющих над лугами. И Соткин похоронили на кладбище для бедных. Как-то вечером Уллиншпигель стоял у порога. Матисон, бочар, сказал ему: «Возьмись за работу, ты забудешь этот тяжкий удар». «Пепел класса стучит в мое сердце», — ответил Уллиншпигель. «Ну, жизнь несчастного рыбника хуже твоей», — заметил Матисон. «Никто с ним не разговаривает, все избегают его. Ему приходится тащиться в Красный Сокол, чтоб хоть там в одиночестве выпить свою кружку пива. Тяжелое наказание». «Пепел стучит в мое сердце», — повторил Уллиншпигель. В тот же вечер, когда на колокольне пробило 9 часов, Уллиншпигель направился к Красному Соколу. Увидев, что рыбника там нет,
Он стал прохаживаться по берегу канала под деревьями. Месяц светил ярко. И вот он увидел злодея. Он видел его совершенно ясно, когда тот проходил мимо него. Уллиншпигель ударил его кулаком в лицо. «Ай!» — закричал рыбник. «Я узнал тебя! Ты сын!» И он уже падал на колени перед Уллиншпигелем. Увидя его перед собой таким жалким, гнусным, трусливым, Уллиншпигель схватил его и бросил в канал и пошел домой. Что за сладостный край, где всего через край, где полно и жратвы, и питья. Так что, черт побери, знай, живи, пей да жри, и да здравствует Фландрия. На зеленых дубах, на дубовых столбах круглый год в этом щедром краю вырастают плоды с языком до пупа, даровая жратва воронью. И хоть в этой стране древесина в цене, всюду весело пышет огонь. Жжем живьем вместо дров и сироток, и вдов, и тепло, и приятная вонь. И тепло, и приятно, и весело знать, что всегда можно руки погреть. Влаги на костер хоть родимую мать, ты получишь законную треть. И не бойся потом